красивая елочка у нас. Всем привет! Мы в светофоре. Недавно открылся. Смотрите, что я видеоэкран. Это у меня создалось только со студенчества. Мы такую всегда с подружкой брали. Если ты смотришь, вспомни. В Стаффикс Прайсе брали. Я даже помню ее вкус с коричневым хлебом. А мы закупаемся на Новый год. Потом покажу, что купили. Много чего купили. Тут очень тихо. Всем привет-привет. Мы вот с мамой только вернулись из магазина, закупались на Новый год. Я до этого снимала видео, но так его не выложила. Цены на продукты, но, кстати, оно было уже не так актуально. В общем, смотрите, примерно буду говорить. В общем, вот это здесь все вышло на 12 700. Так, будем говорить о самых основных продуктах, которые распространены. Сыр все берут. Мы недорого взяли, там всего за 3200 килограмм. Вот. А потом заезжали в светофор, там что-то 3400 был килограмм. Но вот такой сыр, который греческий, фета, для греческого салата точнее, вот это мы взяли за 1550, а там 1300 стоит. Но там другой. Забыла, как называется, там такое греческое название. Тарталетки такие недорогие, по 500 тенге. Вот такой решили взять, пробовать. Творожный сыр ни разу не брали, Виолетта. Ну, кока-кола, шампанское, вот такое вот я выбрала. Вроде не пробовала, не помню. Попробуем, да. Лагман, йогурт, бумага, майонез. Майонез актуально. Майонез все берут на Новый год. Мы недорого взяли. Вот Махеев 900 тенге стоит, а тут 900 граммов. А там литровый стоит 1300. Получается, даже, видите, какой-то товар. Вот выгодно. Вот мы в сети брали. Там еще маслины, что печеньки брат взял. Тряпочки вот эти мои любимые, они самые офигенные, влаговпитывающие. Вот они из такого качества, запоминайте. Я лучше них не знаю. Как-то случайно я их раздела, сказала, все. Только такими пользуюсь, другие даже не беру. Вот если акция написана, вот это вот дорогая фирма. Там молочко, печеньки, ну вроде бы все. Сейчас дальше покажу. Лагман там еще. Ну что, следуем дальше. Это я вот выложила все. Продукты из светофора. Они у нас по чеку вышли на 22. Так, сейчас, секундочку. 22 300. Не фокусируется. Такой большой чек вышел. Мы тут разные набрали, не только на Новый год, это для дома взяли. Ну и что, тут гораздо много дешевле. Допустим, смотрите. Ну, тут, кстати, рожки-макарошки, сосиски, вот такую корочку. Вот это точно дешевле, вот это что-то 700 тенге стоит, а у нас в магазине 1500 она стоит. Ну вот почти в 2 раза. Конфетки к чаю там точно дешевле. Мы набрали и бублики, и такие, печь молоко. Лапшу, сыр. Вот не пробовали, попробуем. Точно гораздо дешевле. Кириешки, колбаску, лапшу домой, чай. Шампанское взяли, вот такое советское. Будем на улице распивать. Что еще? Ну, вот сок, минералку такой. Вот оливки, вот, между прочим, очень хорошая баночка. Ну, прям видно, да, такие добротные. Неплохие. Что интересненько, креветочки. Очень я люблю креветки. Это королевские, не которые вот этот малюсенький в кафе продают, да, а вот такие, ну вот большие. Вот видите, с размером моего пальца, да. Вот они замороженные. Там еще интересно было, вот женщины разговаривали, там рядом лежат креветки, которые, там у них столько много этого мерзлого. Лежат те, которые вот почти мерзлого, почти ничего и нет. Вот это имеется в виду сверху льда. Килограмм их стоит вот 5500 стоит килограмм. Вот тут взяли на 3000. Там были пакетики побольше сложенные. Колбаска хорошая, это не механическая валки, это рубленая с курицей. Вот, ветчина куриная, вот как в виде граната такой. Хорошая. Кириешки тоже недорогие. Вот эта продукция, мне кажется, гораздо дешевле. Вот такие шарики взяли нашему мелкому. Коврик такой еще купили. Такие палочки взяли. Кукурузная огромная упаковка. И что из химии взяли? Так я же ежедневки взяла.
Губки. Большая пачка, всего 300 тенге. Ну, это вообще копейки, очень дешево. Это чистящее, посуду мыть. Я взяла скраб, но я им пользоваться не буду. Для чего я его беру? Я когда делаю массу для пилинга, кто смотрел мое видео, знает, я его добавляю и потом буду делать из него вот эту вот специальную массу, чтобы скрабирование, пилинг делать. Там гораздо дешевле, чем я заказывала, да. Это ватные диски взяли. Ну что, вроде бы и все, что я вам хотела на сегодня показать. Что-то так я выложила, как бы и немного. Что-то мне казалось, что мы столько много набрали. Да. Соки у них там, слушайте, кстати, какие-то вот разные, кажется, такие фиговые. Ну, вот такую какую-то более-менее взяли. А там вот эти какие-то дешманские. Там, мне кажется, какие-то вода водой. Ну, там никакой не пользы, ой, простите, шуршит. Там никакой не пользы, ни натуральности, ничего нету. Проще вот действительно купить получше, покачественнее, подороже. Вот сок там, конечно, мне кажется, лучше не брать. Что какой-то более-менее нормальный можно выбрать. Ну, вот еще молочко взяли. Такое. Ну вот, вроде бы и все. Мясо, кстати. Мясо, там цена, мол, всего 1300 за килограмм. Ну, какое там мясо с такой прослойкой жира на кости и замороженное? Там, допустим, кусок 7-8-9 тысяч, да, стоит, смотря какой. Ну и что там от него есть останется? Проще взять, и дешевле будет, и проще, и лучше уже размороженное, готовое филейку мяса, которое уже без костей. Приготовил его и все, и кушай. Не надо с ним морочиться. Ну, чай тоже вот гораздо выгоднее. Ну, вот это всякая вермишелька точно. То есть, смотрите, вот смотря какой продукт. Вот кетчуп я такой вообще не видела. Там много вообще, что можно взять, поискать. Ну, вот что я там рекомендую брать. Вот сыр, например, там, который греческий, вот дешевле, да? А вот такие корочки там дешевле. То есть, если там рыбка, можно гораздо дешевле взять. То есть, смотря что. Все там хапать не нужно. Нужно выбирать. Все, всем до связи. Сейчас я вот еду, уже что-то получше стало видно. Там дальше по трассе вообще ничего не видать. Холодно и красиво. Красивая штучка на окнах. Елка в отражении.